4 суток без воды. Жильцам элитного дома Сыктывкара приходится таскать ведрами воду. Подвоз, который организовала местная управляющая компания. В 17-этажке, где 151 квартира, вот уже который день идут плановые ремонтные работы по замене труб холодного водоснабжения. Хотя изначально планировали их закончить в короткие сроки. Люди уже устали ждать и подали жалобу в администрацию столицы. Ольга Коняева о том, удалось ли решить проблему. Доставщик питьевой воды, кажется, в этом доме самый желанный гость. За один рейс привез баклажки с драгоценной жидкостью сразу в 2 десятка квартир. Много воды сюда заказывают, да? Много. Ежедневно воду подвозит и спецмашина по заказу управляющей компании. Еще сегодня утром жильцы элитной благоустроенной многоэтажки забирали ее ведрами. Пожилым людям помогают родственники. Мы несем воду людям. Там бабушка не может нести, приходится нести воду. И так уже 4 дня. Целый дом, а это 151 квартира, живет без воды. Ни горячей, ни холодной. Ни посуду помыть, ни обед приготовить, ни тем более помыться. Труднее всего молодым семьям с маленькими детьми, а их здесь немало. Плюс к этому школьники вынуждены сидеть дома на дистанционном обучении. Люди возмущаются, что нету воды. Но они же делают, они приходят, ребята делают это самое, не знаю, несколько человек приходилось, меняются, делают. Начальник приходил ихний, смотрел все. Действительно, на первом этаже идет ремонт. Работники монтажной фирмы меняют железные прогнившие трубы на пропиленовые. Это при том, что дому всего-то 6 лет. Система водоснабжения дала сбой еще в прошлом году, когда здесь затопило все фойе. В связи с тем, что все-таки вода у нас, возможно, что не такого качества, внутри ржавеют, обрастают каким-то илом или чем-то таким. В результате горячая вода у нас производится в теплообменнике, то есть холодная вода проходит через теплообменник и идет. Теплообменник в результате у нас засоряется очень быстро. Мы чистим теплообменник буквально 2-3 раза в квартал, хотя это вообще-то не предусмотрено самой конструкцией теплообменника. А потом прохудилась и система холодного водоснабжения. Одна из протечек случилась аккурат в этот понедельник. Поэтому и было решено поменять трубы. Тем более материал уже закуплен. Думали, что вся работа займет не больше дня, но подрядчика ждали сюрпризы. Там демонтаж получается, но это все получается в труднодоступных местах. Это чтобы каждый рез сделать, это надо выпилить операционную камеру, потом отпилить. Это очень проблематично. Из-за этого 2 дня почти демонтаж шел. К тому же, как говорит руководитель управляющей компании, трубы и пожарный водопровод переплетались. Монтажникам пришлось приводить все в порядок. На это тоже ушло драгоценное время. И все же 4-дневным испытанием сегодня пришел конец. В 5 часов вечера подрядчик запустил систему. Ольга Коняева, Елена Кононова, Олег Жуковский. Телеканал Юрган.